сказали, что вы там. Нас очень заинтересовала эта тема. А еще такой провокационный вопрос. Ну, это просто страшно. Добрый день, Мария Игоревна. Спасибо вам Добрый день. большое, что согласились побеседовать с нами. Насколько мне известно, ваша специальность акушер-гинеколог. Не могли бы вы поподробнее рассказать о том, что она из себя представляет, какие обязанности в нее входят, какие детали можете осветить? Нам было бы очень интересно послушать. Да, конечно. Профессия акушер-гинеколога подразумевает под собой решение различных женских проблем женского здоровья, начиная, в общем-то, с рождения девочки. Есть такое понятие, как детский гинеколог, который занимается проблемами гинекологии детского возраста. Непосредственно гинеколог занимается проблемами женского здоровья. И акушерство, врач-акушер, он уже занимается ведением беременности, родов, послеродового периода, то есть всеми вопросами, связанными с репродуктивным, в общем-то, периодом женщины, когда она может забеременеть, выносить ребенка, родить его и последующее. Выбор специальности – это такое очень основательное и тяжелое решение. Почему вы именно в эту специальность пошли? Если бы у вас вот сейчас заново был выбор, возможность выбора, решились бы на эту специальность снова? Вопрос выбора специальности вообще очень интересный. Интересно вспоминать, как произошел этот выбор. Поступая в медицинский институт, я изначально мечтала, насмотревшись множество различных фильмов, быть судебно-медицинским экспертом. Сейчас, конечно, это уже смешно вспоминать. Да? Родители мои были просто в шоке. И даже в один прекрасный день, когда я настаивала, что я буду судебно-медицинским экспертом, мне указали, в общем-то, на дверь и сказали, что вы там. Ну, тогда мне, в общем-то, пришлось изменить свой выбор, да, и уже, можно сказать, более серьезно подойти к этому вопросу. И таким образом в процессе прохождения различных кафедр, обучаясь на различных кафедрах, в общем-то, вот к сердцу как-то стало ближе акушерство и гинекология. Проходя, например, терапевтические кафедры, мне, не то чтобы неинтересно, все равно терапия это, в том понятии, было лечение бабушек, дедушек, поскольку в годы нашего обучения все-таки более возрастные категории страдали терапевтическими болезнями, нежели сейчас, да, когда они все помолодели. Педиатрия для меня казалось, что это вообще-то надо иметь какое-то супер-мега призвание, чтобы работать с детьми. А акушерство, гинекология, в общем-то, такая какая-то золотая середина. И поскольку я сама женщина, ближе. Да, это как-то вот было мне интересно, оптимально и, в общем-то, как говорится, всегда пригодится в жизни. И что еще интересно, акушерство, гинекология, она как бы профессия такая не узкая, что вот только женское здоровье, женская сфера. Поскольку, я акушер, я всю жизнь работаю в родильном доме с беременными, с родильницами. Женщины приходят к нам не только с беременностью, но и уже со своим фоном терапевтическим, хирургическим, аллергическим, в общем, различным фоном. А поскольку сейчас соматическая патология у беременных очень распространена, редко можно найти женщину, которая абсолютно здорова, то, в общем-то, очень интересно, что ты не только в своей специальности замыкаешься, но ты вынужден знать, в общем-то, абсолютно все специальности, кроме мужских, да, каких-то болезней, да, то есть это и терапия, и хирургия, и лор, и глазные болезни, поскольку женщины приходят с различными патологиями народа. Мария Игоревна, а помните вы свои первые роды, вот свои ощущения, свои эмоции, каково это было? Потому что нас это все только ожидает, и нам было бы интересно как-то окунуться в это уже сейчас. Как таковые первые роды сложно вспомнить, потому что, когда я пришла в ординатуру, я полностью погрузилась в эту специальность, в дежурство, в операции, в роды. Единственное, помню, были одни роды очень сложные. Девочка рожала крупного ребенка. И вот почему-то именно ее я запомнила, насколько вот это был тяжелый, титанический физический труд.
и родильницы, и докторов, которые вели эти роды. Я еще тогда была, просто со стороны на это наблюдала. И мне настолько захотелось овладеть вот этой профессией, на все 150%, чтобы всячески облегчить, да. В общем-то, это труд женщины в родах. И чтобы всегда был хороший результат, был здоровый малыш, здоровая счастливая мама и в будущем счастливая семья с ребеночком. Еще, знаете, мы с ребятами, когда готовились, нашли такую информацию, что для аттестации необходимо совершить как минимум 1 аборт. Так ли это? Потому что нас очень заинтересовала эта тема. Не знаю, первый раз слышу такую информацию. Нет таких критериев для аттестации. Я не знаю, хорошо это или плохо, но мне в своей жизни не пришлось делать аборт. Да, хорошо, скорее. Еще такой провокационный вопрос. Есть ли сексизм в вашей профессии? Может, там предпочитают чаще женщин, акушеров, или наоборот мужчин? Как-то сталкивались вы с таким? Такого явного нет, конечно. В основном этот момент связан, есть определенные национальности, да, где к женщине допускают только врача женщин, да. А так, в принципе, женщины спокойно относятся. Женщина-врач, мужчина-врач. Самое главное, что это были хорошие руки, да, чтобы это был хороший профессионал. И раз мы о профессионализме заговорили, а что для вас понятие идеальные роды? Есть у вас такой какой-то состав? Идеальные роды для меня это самостоятельные роды. Роды через естественные родовые пути, поскольку я сторонник самостоятельных родов. Сейчас это очень актуально, поскольку частота кесаревых сечений выросла просто до неимоверных цифр, и зачастую очень неоправданны многие оперативные вмешательства. К сожалению, многие идут на поводу у желания женщины, которые боятся рожать самостоятельно, боятся себя испортить родами. К сожалению, очень многие доктора идут на поводу, не задумываясь, наверное, что ли, о последствиях. Что женщина, которая, в принципе, может родить сама, она уйдет с рубцом на матке. Повторно неизвестно, как сложится ее репродуктивная функция. И если все будет благополучно с наступлением беременности, как она будет вынашивать эту беременность, как она будет разрешаться. Поэтому, если женщина имеет возможность физическую, здоровье ей позволяет, состояние ребенка позволяет родить ребенка самостоятельно, то я, конечно, за самостоятельные роды. Как еще вы относитесь к понятию эпидуральной анестезии? Потому что тоже есть ли риски при введении медикаментов для ребенка, для мамы? Конечно, лично мое мнение, что эпидуральная анестезия – это серьезное достаточно вмешательство, которое должно выполняться по показаниям, а не просто исполнить каприз, мне больно, я не хочу терпеть, я сама рожала 2 детей самостоятельно. И как мне мои коллеги-анестезиологи не предлагали эпидуральную анестезию, я ни под каким предлогом не согласилась бы, потому что, поверьте, любую боль можно потерпеть, да. Да, есть, конечно, категория пациентов, у которых очень низкий болевой порог. Тогда мы идем, конечно, на обезболивание родов эпидуральной анестезии. А так, в принципе, к любому вмешательству есть свои показания. И тем более у любого вмешательства есть какие-то отдаленные последствия, осложнения могут быть. Например, в частности, после эпидуральной анестезии очень часто женщины потом страдают головными болями. Поэтому, если можно, как говорится, потерпеть, нет показаний к этому, я бы воздержалась. А как вы относитесь к домашним родам? Категорически отрицательно, потому что акушерство непредсказуемо, акушерство очень, в какой-то степени коварно, да, своими осложнениями. И, например, при возникновении какого-то экстренного страдания плода или кровотечения на дому невозможно оказать квалифицированную помощь в полном объеме, а в акушерстве порой минуты решают все. Поэтому я категорически против домашних родов. Это просто, на мой взгляд, это безумие. Совершенно недавно, год назад, был случай, привезли женщину абсолютно без сознания, практически без признаков жизни.
пока выясняли, в чем дело, оказывается, это были домашние роды. Ребенок родился благополучно, все здоров, а женщина чуть не лишилась жизни. Буквально тут уже на последнем издыхании приходилось ее спасать. Слава богу, все закончилось благополучно, да. Но это просто страшно. Страшно. Да, уж такие риски осознанно совершать. Я тоже знаю, в последнее время очень часто женщины выявляют желание приводить партнера, например, на роды, или мужа, или там кто-то маму, там сестру. Как вы к этому? Партнерские роды. Да. Как я думаю, вообще. Тоже двоякое отношение к этим партнерским родам. Если как бы женщина и ее партнер адекватные, то почему бы нет, да? Если это ей помогает организоваться, ей помогает перенести эту ситуацию, да, более легко, то, конечно, это, наверное, положительный какой-то момент. Но если приходит такой партнер, которому нужен еще доктор, да, которого мы потом приводим в чувство, да, женщина уже начинает переживать не только за своего ребенка, но и за своего партнера, который, в общем-то, уже тоже. Да, то есть нужно, в общем-то, быть готовым к тому, что будет происходить в родах, да. Иногда женщина начинает уже манипулировать, да, капризничать, менее она как-то организованно, сложнее работать. То есть тут все зависит от личности, да, партнеров. Если они готовы морально, психологически, они уравновешены, то, в принципе, я за. А если не готовы вот так вот с бухты-барахты, и это отрицательно сказывается на поведении женщин, то лучше воздержаться, да. То есть какое-то, наверное, может быть, тестирование вводить. Готов ты? Психологическое, да. Это также вот как в какой-то профессии люди пригодны, а какой-то непригодны. Так что так же, как и партнерские роды, это достаточно такой напряженный психологический момент. Поняла, спасибо. Сейчас в акушерско-гинекологической системе появились много перинатальных кабинетов, и мне кажется, произошли прям количественные, технологические и качественные изменения. Как вы вообще, вы сможете рассказать об этом поподробнее, как там организована их работа изнутри? Кабинет Катамаза есть во многих перинатальных центрах. Вот. И в чем их преимущество? То, что детки рождаются в таких учреждениях, где есть эти кабинеты с очень низкой массой, от 500 грамм и более. И поэтому это, конечно, большое подспорье, поскольку в этих кабинетах, отделениях даже целых Катамаза, этих деток ведут с рождения. То есть есть вся информация полная того, как протекали роды, в каком сроке, какие были выявлены патологии, какое лечение проводилось в отделении детской реанимации на втором этапе выхаживания недоношенных детей. В последующем, уже после выписки домой, эти детки наблюдаются, как и в детской поликлинике, так и в этих кабинетах, отделениях, где им оказывается более квалифицированная, более высокотехнологичная помощь не только педиатра, но и смежных специалистов. Это и неврологи, и ортопеды, окулисты, и идет более качественная реабилитация, более качественное лечение. В этих кабинетах или отделениях уже доктора знают, какой план дальнейшей реабилитации, восстановления и адаптации в будущей жизни вот этих недоношенных, маловесных деток или деток с какой-то серьезной перинатальной патологией. Потому что на участке в обычной поликлинике это практически, наверное, невозможно оказывать. Да, это очень тяжело. Наблюдение и ведение таких детей. Какие, по вашему мнению, современные технологии, которые уже давно используются в мире, еще не дошли пока до нашей страны, до наших кабинетов? В плане акушерства, гинекологии, в принципе, уже достаточно, наверное, все технологии дошли до наших крупных перинатальных центров однозначно. Очень интересно. Я много учусь, самообразованием занимаюсь. Например, последние годы практически один раз в год стараюсь учиться в Кулаковском центре. Это наш ведущий центр, где применяются все современные, последние технологии. Сейчас очень хорошо развита
Органосохраняющие операции в акушерстве. Например, раньше при кровотечениях был один способ удалить матку, да, и лишить женщину дальнейшей возможности рожать. Сейчас у нас очень много кровосберегающих технологий, консервативных методик для того, чтобы, например, в частности, при акушерских кровотечениях сохранить женщине орган, и в последующем эти женщины приходят, рожают по одному разу. То есть у нас значительно сократилось количество органовносящих операций. Это вот однозначно по всем статистическим данным вот эта методика внедрена. И в частности вот Кулаковский центр, центр Курцера, они занимаются этой проблемой. У них хорошие результаты, и мы вот как бы из региональных центров тоже ездим на эти учебы. Я, в частности, тоже была на этой учебе. Все это можно освоить и применять в регионах с большой эффективностью. Сейчас у нас в стране, да и вообще во всем мире, самая такая насущная тема бесед, любых обсуждений — это коронавирус. Ну, мы с вами не исключение. Как ковид, вот эта пандемия отразилась на вашей работе? Ну, на моей работе она, наверное, практически не отразилась, поскольку я работаю в отделении обсервации, где лежат и рожают женщины с различными инфекционными, воспалительными патологиями. Ну, разве что у нас маски сменились на респираторы, да, и, в общем-то, все время работы мы теперь находимся в масках, в защитных костюмах, если женщина поступает с какими-то явлениями ОРВИ, с повышенной температурой. То есть больше это отразилось на средствах индивидуальной защиты, которые пришлось усилить и увеличить время пребывания в них. А так наш перинатальный центр не перепрофилирован под прием ковид-положительных женщин, поэтому для нас, в принципе, глобально ничего не поменялось. То есть поспокойнее, чем другие. Единственное, есть даже какой-то положительный момент. Вот эта коронавирусная инфекция, мы как-то все стали более организованы и в работе, и в жизни. То есть в любой отрицательной какой-то ситуации уже, да, можно извлечь какие-то положительные моменты. Мы стали более тщательно относиться к своей гигиене, да? Защищать себя стали, более ответственно как бы относиться, да? Опять же, с любым минимальным проявлением какой-то ОРВИ мы теперь уходим на больничный лист, а не переносим все на ногах, то для этого, наверное, это и для нас какая-то польза есть от этого, да? Потому что не всегда же ОРВИ — это коронавирус. Да, но все равно надо за этим следить всегда. Ну, вот настороженность, конечно, она выросла, и каждый человек, не только врач, мне кажется, стал более пристально, внимательным к своему здоровью. За собой, да, и окружающим тоже. Да. И мне кажется, даже болеть стали меньше, поэтому. Да, так что все к лучшему. Ну уж напоследок, какие бы советы вы дали студентам, решившимся пойти в вашу специальность акушерской гинекологии? Ну, совет такой, это, в общем-то, нужно в первую очередь все очень серьезно обдумать, потому что не каждому человеку дано работать акушером-гинекологом. Здесь, во-первых, нужна очень большая стрессоустойчивость, большая уверенность в себе. Ну, я не беру уже знания, да, понятно, теоретические и практические навыки должны быть у врача любой специальности, но тут еще много играют личные качества. Вот, потому что эти ночные изматывающие дежурства, операции, бывают одни роды, могут так тебя вымотать и морально, и физически, что ты на следующий день просто будешь как выжатый лимон, да? Вот. Во-вторых, это, конечно, большая ответственность за 2 жизни, а порой и за 3 и 4, да, бывает, потому что у нас и двойни, и тройни. Вот. Что еще сказать? Нужно быть хорошим психологом, потому что многие женщины капризны во время родов, да. Очень многие женщины хотят, чтобы им сделали кесарево сечение. Вот. Но тут врач должен быть уверен, во-первых,
свои тактики, не идти никогда на поводу, потому что, кесарево сечение сделать это несложно. Мастерство акушера – это классическое акушерство. Это уметь провести роды через естественные родовые пути, чтобы женщина, как говорится, не потеряла свое здоровье, чтобы родился здоровый малыш, и чтобы она буквально через несколько дней могла быть выписана домой, счастливая, здоровая, со здоровым ребенком. Вот. И, конечно, нужно постоянно свои знания совершенствовать. Не стесняться учиться, повторением обучения. Иногда нам кажется, что мы все знаем, и учеба нам не нужна. Совершенно не так. Все равно какие-то нюансы всегда появляются новые. И даже если ты повторишь несколько раз какие-то тактики, то это только еще лучше будет на пользу. Да, то есть учиться, это самое любой главное. специальности, Основа. а врачи, они учатся всю жизнь, да, и потом еще мы передаем свой опыт молодым докторам, мы сами учителя. У меня, в частности, много учеников, которые уже имеют звание докторов наук, занимают должности в различных родильных домах ответственные. Ну и самое главное, являются хорошими специалистами. Учитель продолжает со своих учеников. Все, поняла. Спасибо вам большое. Было очень интересно все это услышать. Сейчас мы будем все переосмысливать, студенты. Спасибо вам, успехов в дальнейшей работе. Надеюсь, мы с вами еще встретимся и еще что-нибудь обсудим. Спасибо и вам, удачи. До свидания.